И вот начинается наше путешествие Киев, Карпаты, Киев с 2 байками на прицепе, которые мы планируем довести до Львова и там на них начать движение. 2,5 часа мы крепили эти мотоциклы к прицепу. Надеюсь, закрепили надежно. Надежно, Серега? Дорога покажет. Дорога покажет. Вот. Ну что, мы отправляемся. Удачи нам. Вот только вот в таком, ну... Мальчик. Ну що, як почуття? Заєбісь. Дивись, які гарні місця. Взагалі. Красиві повороти. Коротше тако. Ми вчора у Львові з Серегою трохи, блядь, всього, ну, втомилися маленько, так. Сьогодні проспали. Встали в 10 ранку, поснідали, поїхали куди? Новими враженнями. Стрій, да? Ми були в Стрію, а після Стрія почали їхати вже сюди на Нижні Ворота. І, коротше, дорога тут дуже красива. Такі красиві повороти, все так класно. Воздух міняється, пахнет лісом. І от ми остановились в селі Воловець. От, Воловець, будь ласка.
Остановились на такой вот прикольной площадке. Снять красивый вид, пофотографироваться. И будем двигаться дальше. Попытаемся сегодня доехать до Виноградова, а вообще как пойдет. Сейчас где-то 7-6 часов, начало 7, да? Ну и мы как-то должны подвинуться. Что тебе, жук попал? Возный жук на возный. Вообще по-другому смотришь на Карпаты, когда едешь на мотобайке и Как офігенно. кататься офигенно. Дорога постоянно поворачивает, такие красивые поворотики. В общем, круто, прям круто, круто, круто. Хочется снимать, снимать и снимать. Сейчас мы съехали на непопулярную дорогу, которая будет идти всякими селами. Вроде бы говорят местные, что всю дорогу сделали. И будет красиво. Привет, привет, привет. Ну что, сегодня понедельник, какой-то там день нашего путешествия. Мы сейчас находимся в Карпатах, где-то 20 километров от Рахова. Здесь невероятно красивая природа, пошел дождик. Что хочется отметить, что очень прекрасная, кайфовая дорога. Нам просто ехать шикарно. Дорогу делают по всей длине, абсолютно новая, и ехать одно удовольствие. Сейчас вот мы остановились покушать, вот в таком небольшом автентичній колибі. Дуже смачно нас нагодували всяким бограчем, пошел дождик. Вот такой вот там пейзаж оттуда. Ну что сказать, да нечего тут говорить, офигительный, классный трип. Да, Серега? Так? Ти поїв? Щоб ти розумів, ми зараз знаходимося у географічному центрі Європи. Географічному? Географічно. Вон там така собі споруда. Ага. І то вона На ній відмічає. написано так, що це географічний центр Європи. І ця колиба це найцентровіша колиба в світі. В Європі так точно. То есть, понятно, где ми є ще Матагони. Це тебе П'ємо квас, Що їмо любить бограч. у самісінькому центрі Європи. В самісінькому центрі Європи, щоб ви знали то, Україна. Героям слава. Да, ось таке гарне місце. Тут невеличкий базар. Продають всякі там шкури. Ну і таке інше. Вон там наші мотобайки. Мотобайки, не знаю.
Так. Налетела тучка и пошел небольшой дождь. Нам осталось еще сколько? Километров 60, да? До Буковеля. Там немного вообще. Будем пережидать дождь, нет? Я бы чуть переждал. Переждал бы чуть-чуть. Ну вот, пока, здесь посидим, понятно, если он будет такой день дальше, то поедем. Но я попробую переждать. Там небо достаточно... Ага. Ну да, в горах погода меняется очень резко. Тут вообще на дождь было, нечего было похоже. Просто какая-то тучка зацепилась за горку и пошел дождик. Ну такой приятный летний. На улице где-то 35 градусов, да, было, Нет, шкварило. здесь Но уже 6 позитив. часов. В горах позитив. Да, в горах хороший холодный ветерок. Мы проезжали там, кстати, такой интересный кусок дороги, где по дороге стояли пограничники на въезде, на определенном отрезке, на въезде и на выезде погранцы. И там уже граничило это все с Румынией. Очень интересно и забавно. Пообедали, очень вкусно. И теперь мы собираемся, отправляемся поехать еще наших там 50-60 километров. Значит, вот, пожалуйста, это мы, это я, мой парень Серега. Ты показал девчатам? Показав дівчатам, показав. Вони сказали, хлопці, ось вам полотенечка, витріть соплі і їдьте куди їхали. У нас тут чоловіки і все таке. А ви тут зі своїми штуками, знаєте, цими київлянськими, цими, з міста ви поприїжджали. Можете їхати далі, туди куди їхали. Понятно? Так, ну что, будем ехать. Так, Раховский район, прекрасная дорога. Обалденная температура, просто классно. Да, Руслан Николаевич, что ты скажешь? шикарно. Я думаю, нас не слышно. Все в Машкаре. Супер. Машкаре и Китбаре. А скільки вона купила? А? Скільки вона купила? 900. 900. Обидві? А? Обидві 900. Ні, тут трохи менше, 390. А це ваша чи то? Це моя. Як вони це називають? БМВ називається. БМВ? Так. Я думаю, тут просто такий значок. Ну, не просто значок.
А тільки на серйозно ні, максимум. Ніколи не пробував, думаю, 200 десь поїде. Може більше. Та ви людей. А ви купалися, пацани? Як? Тут? З мосту. Це з мост. А ну ходіть. Холодна вода? Я вам відео покажу. Як він на голову скакав. Що ти знаєш? Та ви гадиш, куди не переїдете. Це сам вам що. Як на голову? А, головою вниз стрибав. Ну. Красавчик. Хто? Там вибивка під мостом, так? 3-4. Да. Все, мы добрались. Сделали. Значит, у нас точка остановка Буковель. Мы проехали, наверное, 500 километров на мотиках с расстоянием по 250 километров. И, в общем, все было очень классно. Остановились мы вот в таком красивом отеле. Как он называется? Амстел, да? Амстел. Вот. Здесь все зелено, красиво. Это наши вот два наших коня. Серега, я смотрю, как расстроился Буковель, он просто невероятно их размеров стал. Это просто мека сумасшедшая. Ну что, будем расчехлять наши шмотки. Два наших туристических мотобайка. На самом деле два стрита. Ну, на них комфортно было ехать, Серега. Честно тебе скажу. Я там 200 километров в день проезжать, это нормально, можно и на таком мотоцикле. Короткий обзор из Буковеля, клуб «Вода». Сегодня первый день, которым мы не катаемся, остановились в Буковеле и, ну что, вялимся на озере. Буковель настолько сильно разросся, что здесь можно проводить отпуск недолго, 2-3-4 дня, но здесь есть абсолютно все условия. Вода, лес. Очень кайфово, целая инфраструктура. Класс, очень радует. Еще сейчас пару часиков посидим здесь и поедем, прокатимся на мотоциклах тут недалеко, километров 20-30.
развеется, пока солнце спадет перед ужином. Завтра с утра мы уже планируем выдвигаться на Львов. И в обратном порядке на прицепе на Киев. Так, ну что, мы плавно закончили наше купание. Направляемся на небольшой обед. Покушаем. И проедем, прохватим здесь где-то по горам. Сережка ринулся вперед заказывать еду. Слишком любит он покушать. Еще раз. Буковель. Прикольное место для летнего отдыха. Подчеркиваю, есть классные крутые отели. С едой я свое мнение, как обычно, не изменил. Кормят тут паршиво, ужасно и дорого. Ну, нельзя сказать, что там прям ужасно, но, в общем, ничего такого сверхъестественного или просто вкусной кухни нет. Она обычная тройка, но, правда, здесь реально настоящая Европа. Вот небольшие виды. Вот это новый отель строится. Новый отель. Здесь вот что-то строят. Здесь вот речка течет. Короче, полнейшая движуха. Большой базарчик. Алара Гранд Базар. Мостик. Деревня. Красота. Мы выезжаем. Львов, 250 километров. Остановка. И что? Грузим байки на лафет и чалим. Да? Сергій Чалим, Олександрович? чилим, Вечором йдемо в реберню. їмо всі ребра Львова, Їмо всі ребра випиваємо Львова. все те пиво, шукаємо тупих телят, дамо їм лящей. Хуйов, мотогоны. Хуйов, мотогоны. В общем, закончилось наше мотопутешествие. Мы опять вернулись во Львов. Сегодня мы проехали 240 километров. Обратная дорога со Львова во Львов с Карпат вообще неинтересная, скучная, тяжелая. Плюс еще на улице очень жарко. Ну, в общем, весь интерес, кайф закончился, как только мы выехали на трассу и закончились горы. После Яремчі. Да, после Яремчи уже стало скучно, узко. Под Ивано-Франковском было все, Узко и сухо, галимо. На подъезде, вот хороший кусок был после вот Биберки, да? Или До Биберки. До Биберки. Между Рогатиным Да. и Биберкой. Вот там вот красивые поворотики, но трасса загружена была немного, поэтому... Ну, во всяком случае, пейзажи хорошие. В общем, итог нашей поездки. Карпаты прекрасные. Карпаты прекрасны. Дороги Ездить сделали супер. просто сказочные. Да, отдельное спасибо Укравтодору. Не знаю, кто там это делает, но, в общем, страна развивается и строятся дороги в тех селах, о которых вы даже не могли подумать, что там есть дороги. И по этим направлениям вообще никто не ездил. Там на машине будет красиво, но на мотоцикле вообще прям огонь-огонь. У нас есть видос с экшн-камеры. Ну, там, я думаю, будет пару хороших моментов, которые можно будет посмотреть по красоте дорог и вообще пейзажам. В целом мы проехали 800 километров. У нас было серьезных раз, два, три подхода. Правильно? Да, да.
3 подхода, где-то по 250, по 250 до километров, да, до 300. Один раз мы ездили в Ворохту, ну, там 100 километров мы возле Буковели. До Кривопілля ми доїхали. Кривопілля. Да, техника не подвела, спасибо нашим коникам, маленькому и средненькому, да, за то, что выдержали это путешествие. С нами тоже все в порядке, слава богу. Вот, не происходило никаких неожиданностей, мы этому очень рады. Вот. Легких запоїв. Ну, это такое, это мы так расслаблялись. Розслаблять мишці треба було. Мы нервы. вернулись опять в отель Ромада. Это не реклама, кстати, да. Наш мега YouTube канал с числом подписчиков 200, наверное, нужно попросить у них за интеграцию пару рублей. Вот, и что? Дальше мы, наверное, уже заканчиваем нашу съемку, потому что завтра будет только дорога домой на прицепе. Сейчас мы постараемся погрузить наши байки. Дадим им остыть, Серега, чтобы, ну, оно горячее сейчас все. Погрузим байки на прицеп, привяжем их и пойдем вечером праздновать завершение нашего трипа в Реберню, Львивскую Реберню. Спасибо за компанию. Пока, мотогоны. Фух, классный трип. Отдельное спасибо Сергею за предоставленный прекрасный прицеп, возможности. И большое спасибо Андрею за предоставленный автомобиль с фаркопом. Спасибо, ребята, вы нам очень помогли в этом путешествии. Вы наши спонсоры. Спасибо. Завершающим аккордом нашего путешествия будет Львов, поход в Реберню, прогулка по Львову и завтра дорога домой. Немножко кадров с Львова. Сегодня среда, здесь полно народа, тепло, лето, очень классно.